Сьогодні свято шведської машинки 21 лютого 1842 року. Американець Джон Гріно отримав патент на пристрій, в якому голка повністю проходила через тканину. А першу у світі каравецьку машинку вигадали ще 12 роками раніше. Виглядала вона приблизно ось так. А сучасні швейні машинки для своїх власниць більше ніж просто інструмент для шиття. Вот это моя красавица, моя швейная машинка, которая меня выручает. Я ее люблю. Я работаю бухгалтером. Все свое свободное время я провожу, конечно, с машинкой что-то шью. Это мое хобби, которое отрада моя, моя душа. Первую машинку взяла на прокат. Была такая черненькая, подольская, которая плохо очень шила, рвалась ремень нитка. И вот впоследствии все, была моя мечта Улучшить, улучшить эту машинку её нужно смазывать, и нужно чистить от ниточек, от пыли. А моя подружка даже давает, хочется когда сшить, естественно, хочется сшить быстро, и чтобы не переделать, не, не выпарывать, это даже просишь давать вот так, чтобы с первого раза и красиво получилось. 80% своей жизни я провожу за машинкой. Это как заработок и помощница моя. И вообще, наверное, это мое призвание, потому что и моя бабушка шила еще на старой ручной машинке. Даже если пересаживаешься на другую машинку, сразу чувствуешь, что это не твое, не твоя машинка. Когда вроде как сравниваешься с ней, как родная душа. Когда хочется особенно себе поднять настроение и хочется что-то новенькое, Быстренько покупаешь это как антидепрессант, действительно. Покупаешь себе ткань, быстренько шьешь шьешь и ты счастлива.